Про власні інтимні проблеми. Більшість жінок соромляться говорити голос навіть із найближчими людьми. Але в арсеналі сучасної медицини існує така величезна кількість передових технологій, що вирішити можна практично будь-яку проблему. На що здатна сучасна естетична гінекологія? Саме про це сьогодні будемо говорити із лікарем-гінекологом інституту пластичної хірургії Віртус Марією Соколовою. Вітаю вас! Здравствуйте! Какие возможности для улучшения внешности вы, как лекар гинеколог можете запропоновать своим пациенткам? Философия клиники Вирту заключается в том, что невозможно быть красивой, не будучи здоровой. Поэтому невозможно себе представить пациентку, которая приходит на какую-то эстетическую процедуру, омолаживающую процедуру, и которая на вопрос доктора-дерматокосметолога о последнем визите к гинекологу отвечает, что она была больше года, и ее берут на эту процедуру. То есть ее сориентируют Соберут краткий анамнез медицинскую историю. Если есть какие-то шероховатости, если есть симптомы заболеваний, ее скоординируют независимо от давности предыдущего визита на прием к гинекологу. Если есть просроченный визит, да, потому что мы знаем, что раз в год без жалоб здоровая пациентка должна посетить доктора, uh -huh. то э, ей будет предложено появиться ко мне на прием. Дело в том, что моя дополнительная специализация это гинекологическая эндокринология. Это те три кита, на которых зиждется женское здоровье. Потому что если мы говорим о кожных проблемах, то чаще всего пациентки молодого возраста приходят недовольные цветом лица или угревыми высыпаниями, то есть акне. А пациентки более взрослые приходят недовольные качеством кожи в отношении ее эластичности, ее тонуса, количество морщин, их глубины. И если у пациентки нет хорошего гормонального фона, не гармонично работают ее железы внутренней секреции, то какие бы уходовые процедуры мы не выполняли снаружи, здоровье изнутри не появится. И наоборот, если мы подарили ей нормальный гормональный фон, то улучшение внешности может наступить до того, как мы выполнили уходовые процедуры. все правильно я вас что э, женщинам следует гинеколога гинеколога даже тогда, когда ничего не требует? Абсолютно правильно. Я очень надеюсь, что в нашей стране наступит тот счастливый день, когда все пациентки будут раз в год без жалоб приходить к гинекологу, помня о том, что у нас есть много уязвимых мест, которые никак не беспокоят до поры, до времени. Оценить состояние здоровья шейки матки самой себе невозможно. Просто очень важно понимать, что вы идете на прием к доктору не для того, чтобы найти болезнь, а для того, чтобы убедиться, что вы здоровы или что-то нужно скорректировать немножко и вернуться в состояние здоровья, потому что запущенную болезнь сложнее вылечить. Ми знаємо, що в інституті пластичної хірургії Віртус активно працюють за антиейджинговими програмами. А що передбачають омолоджуючі програми саме у гінекології? Ну, во-первых, це здоров'я. во-вторых, это нормальный эндокринный фон, а в-третьих, существуют действительно специфические гинекологические антиэйджинговые моменты. На сегодняшний день Институт пластической хирургии позволяет скорректировать утраченный с возрастом или после родов объем влагалища, добавить недостающий объем, например, наружным гениталиям, большим половым губам, уменьшить объем наружных гениталий в тех случаях, когда пациентки это доставляет либо социальные, либо бытовые какие-то дискомфорты. Очень успешно можно спасти наших барышень от вагинальной сухости, вагинальной атрофии. Мы очень успешно лечим крауроз. Это такое заболевание, которое чаще возникает у барышень возраста 40+, и которое мучительно для пациентки и очень плохо поддается терапии классическими методами лечения этого заболевания. И э, говоря о том, что мы можем предложить, на самом деле действительно арсенал богат. Во-первых, это э, тромбоцитарная плазма. Во-вторых, это аутомезоконцентрат. В-третьих, это лазерные процедуры, которые позволяют не только эстетически решать вопросы пигментации промежности, или Устранение рубцов, которые иногда настолько грубы бывают, что они препятствуют безболезненной сексуальной жизни девушки. Помимо этого можно говорить о лечении недержания и неудержания мочи. К сожалению, эта проблема принято считать, что она не существует, она часто замалчивается самими пациентками, если мы активно не расспрашиваем. Но в то же время, по статистике, пациентки старше 35 лет практически в 15% случаев сталкиваются с проблемой неудержания мочи. И очень обидно, что пациентки часто считают, что это карма такая, возраст уже пришел, и она уже ничего с этим не поделает. Особенно плохо, если в семье есть история атрофических процессов урогенитальных, и она думает, что если у мамы там в 40 или в 35 так случилось, то значит ты у нее так же, и ничего с этим не поменяешь, так уже будет, так будет доживать. И когда вот это так доживать, я слышу от пациентки 28 лет, ну просто мороз по коже идет. То -то, такие методы, когда заявляют на лише, что-то а, в эстетичном плане, а вны повертают здоровье еще так уж и Пациентка, которая страдает, допустим, краурозом, она не может быть красивой и счастливой, потому что это непрестанный зуд, который не снимается медикаментами. И в этой связи очень сложно провести грань между эстетической гинекологией и лечебной гинекологией, лазерной гинекологией, потому что чаще всего проблемы на стыке существуют. Головна перевага інституту пластичної хірургії Віртус це комплексний підхід до вирішення проблеми пацієнта, а яким чином будується взаємодія лікарів різного профілю, наприклад, під час тих самих проблем омолодження. Я должна начать с того, что у нас межколлегиальные отношения в коллективе строятся на доверии и уверенности в уровне профессионализма. Кроме того, мы четко понимаем, что если мы направляем пациентку с проблемой, которая, допустим, мне не ясна, она для меня не является профильной, то ей никогда не будет выполнено лишнее вмешательство или ненужное обследование. И если я увидела какую-то небезопасную с моей точки зрения родинку, я абсолютно спокойно направляю ее к дерматоонкологу и знаю, что она будет консультирована и адекватно, и полностью. И точно так же, если она пришла на косметологический уход, в процессе этого пациентка разговаривает с врачом, может выясниться, что у нее есть там нарушение цикла, или она не может забеременеть, или у нее есть какие-то дискомфорты в сексуальных отношениях. Она будет бережно сориентирована на то, что эти проблемы мы тоже можем вылечить. И на хочу вас запитать. Может, у вас будет порада тем женщинам, которые до боятся или Ніколи щось цим страхом можна зробити, як собі допомогти. Во-первых, нужно себе четко объяснить, что гинеколог ⁇ это такой специальный доктор, который учился на то, чтобы отвечать на неудобные вопросы и задавать неудобные вопросы. То есть гинеколог не окулист, поэтому нужно рассказывать о посторонних звуках при сексе, о неудовлетворенности с сексуальными отношениями, если есть такой момент. То есть то, что неудобно проговорить с подружкой, не надо проговаривать с подружкой. Есть для этого специально обученный профильный специалист. И если говорить о опять же, окулистик, то фактор личного доверия и психологического совпадения с пациенткой мне кажется, конечно, важен, но не настолько критичен, как для гинеколога. То есть нужно найти врача, которому вы будете доверять и которого вы не будете стесняться. Если вы не можете личным, так сказать, походом к доктору нащупать вот этого специалиста, поспрашивайте, почитайте отзывы. Относитесь, конечно, критично к тому, что пишут в форумах, потому что всем нравится только доллар. Живой человек не может нравиться абсолютно всем. Но если э, эффективно помогли десяти вашим, допустим, знакомым, mm -hmm. то шансы, что вы можете стать 11-й счастливицей, которая тоже совпала, которую поняли, выслушали и вылечили, достаточно высоки. Поэтому не стесняйтесь искать. Если вы на всех обидитесь и закройте свои скорлупки у себя дома, идеальный доктор не придет к вам домой, понимаете? Ищите. Я даже дякую вам за эту информацию. Сподіваюсь, ваши парады будут интересными и у всем нашим глядачкам. Спасибо за приглашение. Буду рада видеть новых пациенток. Бути здоровою та привабливою можна у будь-якому віці. Це доводять в інституті пластичної хірургії Віртус. Про досягнення естетичної гінекології сьогодні ми говорили із лікарем-гінекологом інституту пластичної хірургії Віртус Марією Соколовою.